Я едва не опоздала. Столько дел, столько забот перед главным и самым любимым праздником. Я просто с ног сбиваюсь. Снегурочка, ты где? Я здесь, дедушка. И дедушка тоже нервничает. Он одевается, собирается. То в ушах не завязывается, то рукавицы не находит. Снегурочка, а ты не знаешь, куда подевались мои валенки? Дедушка, да они под лавкой стоят. Я смотрел, там нету, нигде нету, не нашел. Дедушка, ты не волнуйся, найдутся твои валенки. Давай лучше концерт начнем и всех с праздником поздравим. Внучка, что ты говоришь? Ну как я могу без валенок шлепанцев праздник открывать? Короче так, пока мои валенки не найдете, даже и не зовите. Пошел я. Знаете, я очень встревожена. Валенок-то действительно нет. Куда они могли подеваться? Сама их сегодня под лавку поставила, а теперь их там нет. А дедушка уперся. Не буду праздничную программу без валенок открывать. И точка. Чего доброго, и правда не пойдет. И останемся мы с Нового года. Что же делать? А не вызвать ли мне полицию? А что? Пусть ищут. Маленький.
нас пропали. Нигде найти не можем. Не переживайте вы там, гражданочка. Отыщем мы ваши валенки. А ну, граждане зрители, покажите нам ваши ноги. Мухтар, нюхай. Я собираюсь, я ничего не могу. Я и так вижу. Я нормально. А, ты как со мной разговариваешь? Я знаешь, кто? Я вообще-то служитель закона. А ну, быстро ко мне. Пропаганда. Ищи. Yeah.
здоровья, мирного неба над головой. Пошли!
делать? Встреть белого негра! А собака вас не кусается? Ну, и куда это вы меня притащили? Ты глянь, весна белевая. Чего? Это мои валенки. Раз они на Ярослав в оляльную фабрику ездила. Разберемся. Мне Гурочка, зови Дед Мороза. Дедушка, иди скорее сюда. Морозу-то сколько, а я босой, и водичка-то какая. Дедушка, смотри, вот эти валенки не твои? Нет, это тоже не мое, не розовые. Вы, милые, извините, просто Новый год на носу, а я не знаю. Ничего не поделаешь, они сложно сбились, и все ты. Тут идите себе, они вам больше не задержат. Ой, а я никуда и не тороплюсь. Я даже такой симпатичный. Пошли отсюда, не к нам, не к нам. Ёмучка, пока мои валенки не найдете, больше не зовите. Всё, пошел я. Если бабе Гарри валенки не найдет, то уже никто их не найдет. Пойду помогу ей. Ой, что-то мы засиделись, братцы, не пора ли нам разгуляться? Русь молодая, силы немерена, дайте коня мне на добрый меч. Ратью пойдем, да погоним врага. Русь молодая, сердцу дорога, да не пристало нам сидеть пока. Дайте коня мне на добрый меч.